І знову ми в нашій ранковій суботній вітальні. Як ми обіцяли, нашим телеглядачам знову нас зустріч з Яном Даніловичем, застроїв, який розкаже, як зустріти хрещення Господні, що про це кажуть зірки, та і ну як провести цей тиждень від старованого року до хрещення Господнього? Доброго ранку! Доброго ранку, Здравствуйте. Правильно я сказала, неправильно, может поправите меня. Правильно. Как у нас эту неделю? Мы старый новый год все-таки уже вот встретили, как вы нам советовали, рекомендовали, у кого получилось, у кого не получилось, кто-то что-то записал. Я так надеюсь во всяком случае, что мы не просто так говорим. Но еще вот такая неделя, как говорят, и я в начале программы сказала, что она. И страшная она и волшебная. Вот богиня Макошина себе так как-то властвует на этой неделе перед крещением. Что делать? Скорее волшебная, а не страшная. У нас с древних пор три таких ночи волшебных мистических это Рожде Рождество, Рождество да? Старый Новый год и Крещение. А -а -а. Вот эти три такие волшебные ночи, когда, если правильно, подходить к ритуальной части, срабатывает очень четко. Естественно, традиционно уже купаться. Конечно же, принять или душ дома, или же в море, или в реку. Неподготовленному-то нырнуть mm. в море. Вот сколько я знаю, людей, кто даже не в, в эту ночь, вода заряжается, открывается космический портал, и она даже меняет свою структуру молекулярную. Да, об там нам уже тоже гость вот. сегодня рассказывал утром. Хотя Поэтому, он не имеет отношения ни к химии, ни к остальным таким познаниям астрологии. Я не каждый год, но было такое неоднократно. Купался и нормально, не было ни простуды ничего. Хотя я не морж и не подготовлен в этом плане. Хорошо, это первый шаг. Может, как себя настроить, как себя подготовить к такому? Ну, это же не заплыв, это окунулся, вышел один раз окунуться, три раза по традиции окунуться, что сделать надо? Вообще считается три раза окунуться надо, Прис... и будет здоровье, весь год будет здоровье. Ну и естественно накрывается опять таки стол праздничный, это у нас традиционно тоже в нашем народе, мы любим праздновать и в этом ничего плохого нет. Стол уже опять-таки с учетом э, хозяйки года обезьянки, как мы и говорили с вами, больше э, таких травяных зеленых э, блюд. Нет. Ну, колбасу-то особо. Ну, так можно в уголке поставить, если кому хочется, стола. А вообще, этот год очень интересный, он решающий во многом для всех жителей Земли, особенно для нашей страны. Каждый человек в этом году столкнется с выбором с самоопределением каждый э, будет доходить до всех, кто есть кто и для чего он здесь на этой планете. Поэтому этот год в этом плане покажет интересные результаты и э, жизнь начнет улучшаться. Перед выбором э, в таком э, философском понимании или э, будет э, такая ситуация, когда нужно будет выбирать на все всех года... уровнях? На всех уровнях будет идти выбор. Для всех без исключения это космическое явление. И как правильно выбор сделать? Есть какой-то совет или Но я всем рекомендую обратиться. Есть такой древний трактат, называется Пхагавадгита. Это изюминка ведической культуры и литературы. Там есть целый раздел Кто есть кто. Как определить себя и как определить окружающих. Так и называется раздел Демонические и божественные натуры. Угу. Очень интересное определение там четко показано. И тут будет выбор у каждого сейчас не только в духовном плане, но еще и в социальном, и в семейном, и в работе. То есть этот год покажет очень много интересных таких ситуаций. Ну, опять-таки, вы знаете, когда мы делаем выбор, то мы считаем, что на тот момент, когда мы делаем выбор, это единственно правильный шаг, вот то, что мы выбрали. Иногда время показывает что-то противоположное. Как ну, отмотать назад нельзя. Как, возможно ли потом поправить ситуацию, поправить немножко в тот выбор, который ты сделал? Нет безысходных ситуаций, поэтому все поправляется, все исправляется, лишь бы это делать вовремя. Многие анализируют свою жизнь перед тем, как сделать выбор, смотрят в прошлое. Кто-то интуитивно, кто-то идет к астрологам. Астрология показывает четко эти вещи. Это математика, и поэтому тут ну вот э, да, многие, вы знаете, э, после наших с вами встреч звонят телезрители и говорят, вот разъясните нам немножко поподробнее, все-таки астрология это экстрасенсорика или это точная наука? Вот как не промахнуться все-таки? Это мать всех наук с древних пор. Сюда входит математика, физика и химия. Тут нет экстрасенсорики. Абсолютно. И, естественно, это... знание истории и легенд. Ну, легенды тоже на ровном месте, они не возникали. Это та да, же история, на да. которой выросли поколения, поэтому, ну, ничего ж просто так-то не бывает. Это точная наука, нумерология, часть астрологии. Сюда входит, конечно же, и херомантия это тоже точная наука, хиромантия. Линии на ладони они четко определяют также шифизиагностика, френология, конституция тела это все входит в астрологию. Но экстрасенсорики нет. Почему? Потому что человек приходит и говорит. Я хочу ехать в Польшу, стоит мне не стоит. Мы открываем карту, смотрим, я говорю, да, вот сейчас благоприятный период. Или там показатель э, карту раз, э, Расположение планет. Да. Что, вот, как карта собой? Что, Это что, карта рождения. Видит? Где находились планеты и звезды на момент рождения человека? Это все точно математически просчитано. Как мы с вами говорили, это семь точек, да? которые основ основных. Расп... Семь. основных, основных, основных. Семь. но они же не меняются каждый день они меняются. Они меняют постоянно свое положение. В зависимости на день, в который да. мы открываем. Данный Даже данный. если люди родились в один день, в одном месте, в одном роддоме, но разница в пять минут уже другой гороскоп будет. Другая судьба вырисовывается. И то судьба здесь не идет как приговор. А тенденции возможных событий, которые можно скорректировать ну, вовремя. Правильное вы слово сказали. Возможных событий, которые mm. могут вот по карте быть заложены, да, или которых есть какой-то фундамент, но которым еще есть можно... люди кармически отягченные, у них судьба вырисовывается четко, у них выбора меньше. То есть они в прошлой жизни были банкирами или политиками. Что -то тогда совсем приговор или что? В этой жизни почти как приговор. Mm. Есть люди, у которых Карма не оттекчена, они духовно более продвинуты, и поэтому у таких людей больше выбор. Но вообще очень хорошо символизирует одесский э, железнодорожный вокзал. Расскажите. Он, он очень хорошо символизирует, его устроили умные люди, видимо. Потому что вот я смотрю Днепропетровск, Харьков, Киев, там вокзал неудобный. Вот у нас здесь очень удобно. У нас один из немногих э, тупиковых вокзал. Да. И да? вот смотрите, когда стоит человек на перроне, перед ним вот так вот линии идут. Первона, да? Да. Это очень напоминает э, нашу жизнь. Вот у каждого из нас есть 9 путей, как минимум 9 планет. К у каждой планеты своя судьба идет. И человек выбирает: либо он выбирает легкое и садится в электричку, там, до да, Ильичевска допустим, либо он садится в СВ и едет на Нью-Йорк. Это уже выбор за каждым из нас: Выбирает трудный путь, пробивать свою дорогу и идти по Юпитеру. Или выбрать. Нетрудный, легкий, упрощенный. Нет. Так легче и так многие живут. Большинство людей выбирают упрощенный, нерискованный, выбирают лучше синица в руках, чем журавль в небе. Допустим, мудрецы всегда говорили, лучше журавлю в небе, чем синица в руках. Во всяком случае это попытка... полностью согласна, вы знаете... Во всяком случае это попытка, и многие становятся великими именно, которые жили исходя из этого они выбирали журавля, и поэтому становились великими. Поначалу было трудно, допустим. Знаете, как раз вот слушая вас, пришло на память высказывание одного очень Известного писателя Теодора Драйзера, который сказал, что не отдавайте свою мечту иллюзии этой единственной реальности на Земле. Одних ждет боль и разочарование, других запоздалые сожаления. Вот все-таки, наверное, сделать и потом или пожалеть, или порадоваться, или не сделать да и думать, а что ж там могло бы быть, а могло не быть, и вот найти потом. Ну, такое. Вот смотрите, карта рождения показывает человека его потенциал. Может ли он стать великим и э, талантливым, там это все есть в карте, показатель. Но если у человека не хватает смелости, а это уже зависит от того воспитания, в какой среде он вырос. Если он рос среди людей, которые держались за синицу и не позволяли ни себе, ни другим мечтать и достигать чего-то, то этот человек может не воспользоваться своим потенциалом. Он может жизнь прожить и в старости будет сожалеть, что там не рискнул, там не сказал правду. Там еще что-то не сделал, а там знаете, не ошибся. Можно сказать, Да, Основы не было, конечно. да, вот может быть. А если бы знал, то и рискнул бы, что возможно у него конечно. это впереди. Поэтому я считаю, что вообще надо в жизни и рисковать, и добиваться, и мечту свою не оставлять, и она все равно может воплотиться. Ну, это, конечно же, карта показывает, насколько это будет в процентном отношении. Но это наша жизнь, и никто ее не проживет за нас. Поэтому старость не за горами — это самое большое заблуждение людей, что они думают, что еще впереди много лет. Очень быстро все проходит, и когда вот наступает старость, человек садится и по анализирует: прожил он как трус, как мышь, или прожил он как тигр. Ну и много сожалений же и тоже. И потом, есть. конечно же, сожаления идут. Поэтому я выбираю всегда журавля. В любом случае. Ну, ну как-то так... Так интереснее. Есть к чему стремиться, вы знаете, скажем Конечно. так. А можно ли по карте, которую вы открываете для данного человека, да, конкретного человека, увидеть, что, ну вот он вам говорит, вот я хочу вот этого достичь, а вы смотрите, ну нету этого в карте. Вот может, такого, могут такое быть. Или бывает. заложить можно желание. Такого это? не бывает, чтобы этого не было. У каждого есть дары. И просто кому-то, допустим, светит на 10% встать. Депутатам, а у кого-то все 90% даны. Но вот эти 10 можно усилить, и он достигнет быстрее, чем только. Да. И есть усилители это ритуально корректирующая система Валкетап. Здесь применяются камни, минералы, полудрагоценные, драгоценные. В частности, вот я покажу: как вот камень касается обязательно тела. Это угу. гра... это должен прикасаться. Да. да. Также в кулоне, также в браслете. Это один из видов ритуалов. Есть другие виды. Это аскеза, поститься в определенные дни и для достижения определенных результатов. Есть мантры, есть молитвы, есть очень много ритуалов. Здесь 16 108 ритуалов в этой системе астрологии. И практически все религии, которые сейчас есть на Земле, позаимствовали ритуалы именно с этой науки. Давайте послушаем нашего телезрителя. Давайте. Доброе утро. Доброе утро. Доброе. Будьте любезны, 3 августа 1986 -го года, э, в, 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 в 6 утра родился Александр. Я бы хотела задать вопрос, что ждет его с работой в ближайшее время. Ян Данилович, подскажите немножко. Ну смотрите, у него сейчас открылся уже период, у него сейчас открылся период с 14 июля 2015 года по 11 августа 2016 года. когда он может улучшить свою семейную жизнь это раз и э, партнерские отношения. У него по-любому сейчас будут идти предложения, особенно вот с нового года у него финансовый взлет показан. Это говорит о том, что ему в этом году надо создавать партнерские отношения. И вот за счет этого у него пойдет и работа, и финансы. Если будут какие-то предложения по бизнес-проектам или рискнуть куда-нибудь вложить деньги? Да, не отказываться. Деньги. Но это, во-первых, он родился в год тигра. Это хороший год сам по себе, хотя в год обезьяны тиграм надо работать упорно и не расслабляться. Это одно. И второе, у него по солнцу сейчас вот показы, показан год финансовой прибыли хороший. Это говорит о том, что работа будет. А кому еще, вот если можно так сформулировать вопрос, э, год обезьяны, ну вот скажем так, больше повезет? Кому на любовном фронте, кому финансовом? Вообще там. я предпочитаю все это индивидуально. Когда человек приходит на консультацию, открывать карту и более... Да, как мы с вами говорили, что все общее сложно. Вот в общем мы сейчас сказали женщине, в общем. Но это далеко не вся информация. Это основные такие ключевые моменты я сказал. Но там еще есть другие показатели. Допустим, если ослаблена сфера жизни в работе, Показать планета, которая отвечает у него, у него в гороскопе за работу, за профессиональную сферу деятельности. Если это планета в падении, ее надо усиливать по-любому. А я же не вижу сейчас этой карты в полном объеме. Ну, Поэтому, конечно, оно же особо а, так это надо вычислять. К примеру, если вот у меня, допустим, за работу отвечает Марс планета. Марс и Меркурий. Марс у меня слабоват от рождения, я его постоянно усиливаю. Опять-таки, э, тем вышеперечисленным, что вы говорили, мантрами, молитвами и тому и подобное, или ну, вы уже знаете, как корректировать? Да, я очень постоянно ем красный перец, это усиливает Марс. Постоянно стручок или два стручка разжевать без... Это ничего. для всех, у кого Марс ведущий? Это надо смотреть, я жю все очень индивидуально. А для вот более творческих людей, вот для как мы, это которые работаем на нашей любимой студии телевизионной в прямых эфирах, вы знаете, очень же много, кто сейчас нас видит, одни говорят, ну вот да, наверное, хорошая работа, другие говорят, сложновато у них, каждый что-то говорит. Вот как нам творческим людям себя немножко так скажем, так, ну? Уберечь. Студия всегда находится под юрисдикцией Меркурия. Угу. Это однозначно. Красный Плюс, перец должен лидировать. Нет, Меркурий. А, Меркурий, Это, не Марс. это идет изумруд, хризалис, жадаит, нефрит зеленый, циркон зеленый, турмалин. Камни Клеопатры называются. Это одно. И у вас тут Венера, конечно же, присутствует, потому что творчество я смотрю, вот постоянно что-то там вот происходит. Создает, происходит. Вот поэтому тут и Венера у вас задействована. Но так как по рассветке вот этой студии я вижу, что у вас все в порядке. И у вас, я же говорил еще в тот раз, я делал, открывал карту на вашу студию, да. в этом году она получит хороший взлет. Творческий. И творческий и финансовый в всех да? <laughs> Хорошие отношения обезьяна нас. Обезьяна вас порадует. Потому что обезьяна тоже, в общем-то, под Меркурием находится. С ее хитростью, с ее ментальностью. Это животное находится под Меркурием. Допустим, тигр тут находится больше под Юпитером. Пока есть у нас э, небольшой, скажем так, перерыв между телефонными звонками, э, опять-таки, ну, уж простите за такую настойчивость. Все-таки хотя бы. В общем, вот сейчас заканчивается водолей, да? скажем, или, ну, начался, начался, или начинается он с 22 числа. Вот водолеи и дальше, вот что для водолеев? Ну, например, вот пока говорим о водолеях. Два слова, потому что нам подсказывают, что Для водолеев вообще те, кто родились с середины февраля по середину марта, это в этой системе считается водолей. Потому что тут смещение, тут угу. по старому календарю все идет. С середины месяца по середину месяца для водолеев очень хорошо создавать семью именно в этом году и такие возможности будут угу. хорошо тогда я думаю что наши телезрители кто имеет прямое отношение к водолеям над этим стоит задуматься а мы слушаем следующий вопрос доброе утро доброе утро говорите пожалуйста здравствуйте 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 Здравствуйте. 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 Будьте добры, скажите, пожалуйста, у меня сын, сын, сын родился у меня 1980 года, 25 июля, Лев. Спасибо. Как зовут сына? Ну, он у меня сильно болеет. У нас Руслан. Руслан, 25. И меня здоровье его интересует и, и как сработает. Спасибо вам большое за звонок. 25 июля 80 -го С работы года. у него будет, и тем более он 80 -го года, это год обезьяны, это его год начался. Но тут в другом плане, тут по стихиям. Сейчас идет год красной обезьяны, а он родился в год белой обезьяны. И тут очень интересный момент такой, хоть это и его год, обезьяна его наградит, будет и выздоровление, и все, но нервничать заставят. Почему? Потому что огонь плавит металл. Он родился в год белой обезьяны, стихия металл. А сейчас идет стихия Обненно. огонь. А огонь плавит металл сам по себе. То есть он этих людей например, заставляет двигаться, шевелиться, заниматься собой, думать о здоровье. То есть его сама жизнь сейчас будет заставлять работать. Но над собой. телезрительница наша говорит, что, к сожалению, по здоровью есть проблемы. Здоровье ⁇ это тот показатель вообще болезни это наши друзья. Они нам показывают, где мы недорабатываем дорабатываем что-либо. И этому надо радоваться в какой-то степени. Когда болезнь приходит, как апостол Павел говорил, по этому поводу тоже много интересного. Болезнь показывает, что человек ведет себя неправильно. И тут надо просто проанализировать и менять образ жизни. То есть, Своими руками можем это сделать? Конечно, мы должны каждый день становиться лучше, чем были вчера. То есть привносить в свою жизнь какую-то хорошую привычку, какой-то хороший поступок, дело, действие. И каждый же день что-то убирать из своей жизни нехорошего. Не и таким образом мы будем, это получается и есть работа над собой, мы каждый день будем становиться лучше, чем были вчера. Спасибо огромное. Слушаем следующий телефонный звонок. Доброе утро. Доброе утро, здравствуйте. А вы? Здравствуйте, говорите, пожалуйста. Здравствуйте. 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 Здравствуйте, мы слышим вас. Доброе утро. Я вас хочу... Говорите, говорите. Я хочу узнать немного о своем здоровье. Я очень болею. Как вас зовут? Я Скорпион. Родилась девятый. 9 ноября 48 -го года. Меня зовут Валентина. 9 еще раз, пожалуйста. Дата Ноябрь рождения. 48 -го года. А месяц? Месяц рождения. Ноябрь. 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 9. Ноябрь. Ноя... Услышали. Спасибо большое, Валентина. 9 ноября 1948 -го года. Да, это год крысы. Это хороший год. И сейчас для крысы отлично. Обезьяна больше всего дружит с крысами и с драконами. Это троица родственных знаков. Угу. Поэтому, но тут другое: так как человек родился в конце октября, это говорит о том, что идет последняя переоценка в этой жизни. И она всегда связана со здоровьем. По-любому, тут идут суставы позвоночник и почки там и еще. Это надо смотреть уже карту более подробно. Но это дает переоценку. Это, этому человеку я рекомендую сейчас читать священное писание усиленно. Это Ох. очень хороший год для этого. И Облегчение будет в этом году, обезьяна порадует. И по здоровью в том числе, да? да когда... Прежде всего, по здоровью. Что человек познает, когда начинает читать эти священные писания, если он к ним не мелкого отношения, верил, ходил, э, молился. Ну, по-своему, как мог. А когда уже он берет в книгу в руки э, священную книгу, что происходит? Э, книги, почему их и называют священные писания, они составлены так мудрецами, что они работают полностью на подсознание человека, вплоть до того, что меняется. Не только менталитет человека, а и структура даже молекулярная в нем начинает меняться. В крови и так далее. Это, это уже доказано и учеными, как работает слово на человека. И в Библии так и говорится. Вначале было слово. С этого все и начинается. Спасибо. Что воздействует хорошо. Спасибо. Ну и в завершении примем сегодня еще один телефонный звонок. Доброе утро. Доброе утро. Здравствуйте. Будьте 24 августа 60 -го года. Что меня вообще ждет? 50 -го года, да? 60 -го. 60 -го. Спасибо. Август. 24 августа 60 -го года. Будет улучшение в семейной жизни уже в этом году. Это однозначно. Потому что солнце в Алье. Это сектор обезьяны. Это для этих людей обезьяна хорошо. Но, правда, предыдущий год был тяжелый. Расходов было много. С середины 14 по середину 15 было тяжеловато. Но сейчас этот год порадует, потому что 60 е да. опять-таки крыса, а крыса и обезьяна, это и драконы, это три родственных знака. Они друг друга всегда радуют. Поэтому в этом году будет улучшение в семейной жизни и в партнерских отношениях. Также и по здоровью пойдут улучшения. Но лучше, конечно же, как я уже говорил, читать Пхагавадгиту и заниматься э, духовным развитием своим. Привносить в свою жизнь какие-то положительные качества, привычки. И, и новые, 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 да. Новые, да. Надо постоянно развиваться. Мы для этого здесь и живем на Земле. Спасибо. Спасибо огромное, Ян Данилович. Мы вас не отпускаем, приглашаем пройти на наш узел связи, потому что до конца программы еще есть время, и мы слышим, что просто не справляется только наш администратор, пытается успевать отвечать на телефонные звонки. Но вот пока так на сегодня. Как вы, не против? Нет, я сейчас не смогу, у меня просто запись, у меня люди уже ждут. Понятно, все тогда. Вот. Спасибо огромное, что так вы что. сегодня пришли к нам. И вам удачи здесь всем чтобы не болели и чтобы у вас успех был. Но он у вас и так есть успех Я Идет думаю, успех. еще увидимся в ближайшее Ваше время. Ваше телевидение набирает обороты по, по популярности вообще. Я просто этим интересуюсь немножко, поэтому это очевидно уже. Спасибо вам огромное и за такой позитивный прогноз и за отзывы в адрес работы нашего коллектива. Спасибо огромное. Шановні, ми про